Но это был такой ответственный матч сегодня, и поэтому я думаю, так сказалось это волнение у девчонок. И плюс то, что, возможно, мало времени было на подготовку и конец сезона силы уже не те, и поэтому, может, где-то в каких-то моментах, там, где нужно было проявить вот жесткость такую и напористость, этого не хватило в данном матче. Но, в принципе, есть над чем работать, свои ошибки посмотреть со стороны и хотя бы лопнуть громко дверью в игре с Чехией. Я думаю, что все-таки нужно пересмотреть состав и немножко где-то оставить каких-то опытных игроков, которые действительно играют на хорошем высоком уровне в клубах как легионеры. Вот, и дополнить более молодыми, перспективными, такими, с огромным желанием девчонками. Это была раньше такая система, но хотя бы как, вот как если бы сейчас Львов, Ужгород, те команды, которые в чемпионатах Украины играют э, э, призовые места то можно было бы базовые команды сделать, но, опять же, это для юниорских, юниорских, молодежи, большей частью. А девчонки, ну, мы были точно в таких же условиях, точно так же приезжали, но у нас просто уровень наших клубов был намного выше, чем уровень тех, которых сейчас играют девочки. Поэтому, поэтому нужно поднять чемпионат Украины, во-первых, а потом уже уезжать какие-то более серьезные высокие клубы, в которые играют лигу чемпионов, какие-то кубковые европейские кубки играют. Ну, я думаю, что проблема будет, нужно где-то в детских спортивных школах искать, там, где откуда закладывается это все. Поэтому есть потенциал, есть хорошие дети, есть огромное желание у детей, но нужно искать хороших тренеров, я думаю, ко всему, к тому, что нет у нас условий, где залов нету. Ну, нужно работать не только игрокам, нужно и тренерам тоже на собой работать.